После выхода обновления Нарковойны Лос-Сантоса многие жалуются на Rockstar, называя этот апдейт самым скучным и неинтересным из-за отсутствия большого количества контента. На самом деле все немного не так, огромная часть новинок находится в капельной подаче и на данный момент заблокирована. Это автомобили, миссии, недвижимость, коллектиблсы и многое другое. Сегодня кратко постараюсь показать вам весь скрытый контент, который будет появляться в GTA Online в ближайшее время каждую бонусную неделю. Усаживайтесь поудобнее, всем приятного просмотра. Нет времени фармить на весь новый контент? Не беда, переходи в мою личную группу по накрутке, где прямо сейчас по сниженным ценам мы быстро и качественно прокачаем твоего персонажа в GTA Online. Как пример, набор «Все за 700», в него входят любой уровень, любое количество денег, а также открытие всех доп. Услуг. Ну а самое крутое мы подготовили специально для владельцев PlayStation 4 и PlayStation 5. Цены снизились в 2 раза, время прокачки тоже, поэтому консольщики, мы вас ждем. Сделаем все по красоте. Один совет: при заказе рекомендую использовать мобильную версию ВКонтакте, ибо только через нее отображается весь список товаров. Через компьютер, к сожалению, многого не видно из-за ограничений самого ВК. Все ссылки само собой в описании, переходи и заказывай лучшую прокачку в Рунете. Для начала хочу сказать, что вторая часть обновления уже загружена в игру. Кат-сцены продолжения сюжетных миссий вы видите прямо сейчас на фоне. Скачивать ничего не придется, а также как и не придется ждать лета. По всей видимости, этот контент выйдет намного раньше. Rockstar якобы разделили этот апдейт на две части, но по факту это одна обнова, просто ее продолжение запихали в капельную подачу и планируют разблокировать, возможно, через месяц, возможно, через 2, тут как бы неизвестно. Конечно, качество этих катсцен оставляет желать лучшего, но пока что из файлов игры удалось откопать лишь такой вариант. Полное видео сможете найти в моем телеграм-канале, ну а мы переходим дальше. На данный момент заблокировано 12 транспортных средств, 5 на сайте Thousand San Andreas, 4 на Legendary Motorsport, 2 на Варстоке и еще одно появится эксклюзивно в одной из сюжетных миссий, купить его будет нельзя. Окей, начнем с сайта дешевых авто. Первое транспортное средство — это D-Class Tacoma Coupe, маслкар, который в период с 16 по 18 декабря можно будет забрать полностью бесплатно в качестве награды за выполнение недавнего челленджа в ограблениях. Ну а так стоимость данного автомобиля будет составлять $1,5 миллиона. Следующая машина — это Winnie и Rally. Новый мини-купер, 4-местный, полноприводный, входит в класс внедорожников, что довольно необычно. Имеет, как я понял, немного измененный салон по сравнению с тем, какой уже был в игре, и стоит космические $1 835 000 игровой валюты. Пикап Карин Хотринг Эверон входит в класс спорткаров и имеет оптовую стоимость. Чтобы ее разблокировать, нужно занять как минимум 3-е место в 20 гонках серии San Andreas Super Sport. Не понял, либо это старые каскадерские гонки, которые давным-давно есть в игре, либо какие-то новые, которых пока что в игре нет. $1 790 000 обычная цена и $1 342 000 оптовая, более выгодная. Маслкар Willard и Eudora, наверное, самое атмосферное авто в этом обновлении, основанное скорее всего на Buick LeSabre 1960 года, 4-местный с приятным звуком, с классным салоном по стоимости в $1 250 000 игровой валюты. Последнее транспортное средство на сайте дешевых авто — это Karin Burr, полноприводный вездеход, к сожалению, лишь 2-местный, но зато тюнинг у этого авто довольно прикольный: кенгурятники, шноркели и прочие оффроуд приколюхи. $1 280 000 стоимость данного аппарата. Переходим на Legendary Motorsport, и здесь нас встречает мотоцикл Western Power Surge. Самое интересное, он электрический и, поговаривают, довольно быстрый. Примерно 133 мили в час отображает спидометр после полного тюнинга. Стоимость мотоцикла $1 605 000. Далее по списку Classic Broadway, машина сутенера из GTA San Andreas. Очередной маслкар в этом обновлении, который лично мне вообще не нравится. Ничего интересного в нем нет, единственное — это раскраска такси, которую можно разблокировать, выполнив 50 заказов, но об этом чуть позже. $925 000 стоимость этого автомобиля. Переходим дальше, и на очереди спорткар Tundra Panther, основанный скорее всего на Renault Alpine
бензин, а 110 заднеприводный, двухместный, и самое интересное, вы не найдете двигатель ни спереди, ни сзади, он расположен где-то посередине. Стоимость составляет 2 миллиона 170 тысяч долларов игровой валюты. Последний транспорт на сайте дорогих авто — это суперкар Ocelot Virtu, основанный на Lotus Evija, электрокар, который плюсом ко всему можно прокачать кастомизациями от E-Money в автомастерской агентства. Быстро стартует, красиво выглядит и стоит 2 миллиона 980 тысяч долларов по обычной цене и 2 миллиона 235 тысяч баксов по оптовой. Переходим к варстоку. Нас встречает MTL Brigade 6х6. Тут два варианта. Либо возможность купить этот грузовик добавят для тех, кто хочет получить химлабораторию, но не хочет проходить 6 сюжетных миссий, либо это тот же грузовик, что и в вашем фрикшопе, но без лаборатории внутри. То бишь просто по факту ненужный транспорт, который вы покупаете за 1 450 000 долларов и как дурак заказываете через Pegasus. На данный момент у меня нет точной информации по этому поводу, пишите свои мысли на этот счет в комментариях. Ну и 650 000 долларов Rockstar предлагают отвалить за машину такси, которая присутствует в игре уже 9 лет. В чем прикол, спросите вы? Совсем скоро в GTA Online появится новый тип заработка — работа таксиста. Пока что этот контент находится в капельной подаче, но совсем скоро будет разблокирован. Как вы понимаете, эту работу можно будет выполнять либо напрямую из таксопарка, либо на этой тачке, купив ее. Так что по сути это вложение. 650 000 долларов вы тратите на машину, выполняете заказы, отбиваете потраченные деньги, а затем уже начинаете работать в плюс. Кстати, автомобиль будет вызываться через Pegasus, и вот это довольно печально. Не знаю, будет ли какой-то другой транспорт для работы таксиста, возможно новые Broadway и Eudora, на которых можно установить раскраски такси. Поживем увидим, думаю, с этим контентом Rockstar сильно затягивать не будут. Последнее заблокированное новое транспортное средство — это Cargo Plane 2, огромный грузовой самолет, который появится в одной из сюжетных миссий. Купить его будет нельзя, и по сути он ничем не отличается от обычного каргоплейна, за исключением управления и скорости. По транспорту на этом все, переходим к новой недвижимости. Совсем скоро в игре появится огромный 50-местный гараж за 2 миллиона 740 тысяч долларов. Продаваться будет на обычном сайте с квартирами и гаражами, есть 3 варианта интерьера и 12 вариантов подсветки, 5 этажей, по 10 парковочных мест на каждом и небольшая терраса на крыше, где можно посидеть и понаблюдать за кипишем в Лос-Сантосе. Было бы круто, если бы у гаража была еще и своя мастерская, но, к сожалению, этого нет, придется каждую тачку выгонять до ближайшего кастомса, прокачивать там, а затем отвозить обратно. Поэтому в этом плане, как по мне, тот же гараж офиса поинтереснее, но тем не менее, кому не хватает места для хранения тачек, этот гараж, как по мне, отличная покупка. Переходим к оружию. Первое — это рождественский леденец, оружие ближнего боя, которое появится в игре во время рождественских праздников. Второе — это газета, новое метательное оружие, как те же снежки. Ничего особенного, скорее всего с газетами будет связана какая-то из новых миссий. Третье — это пистолет, ничего сверхъестественного в нем нет, пистолет как пистолет. Ну и четвертое — долгожданный рейлган, который давным-давно есть в игре, теперь же, как я понимаю, его можно будет купить. Помимо этого, из интересного в игру добавят уличных дилеров. Спавниться они будут всегда в рандомном месте, а отмечаться фиолетовой иконкой облачка на карте. Этим дилерам можно слить ваши наркотики из предприятий мотоклуба или из нового химагрегата Brigade 6х6, стоимость по которой дилеры готовы купить ваш товар всегда меняется. Что им интересно, зато они и будут готовы заплатить больше. Переходим к коллекционным предметам. На рождественские праздники добавят квест со снеговиками. Всего по карте их будет разбросано 25. Задача их уничтожить. За это будут давать деньги и опыт, а в конечном итоге за уничтожение всех 25 снеговиков игроков ждет награда эксклюзивный костюм снеговика. Каждый день Джеральд будет оставлять на карте что-то вроде дропа, в котором будут лежать деньги, патроны и еда. Область, в которой нужно искать дроп, будет подсвечиваться белым цветом на карте. Также добавят еще один ежедневный коллектиблс. На карте будет появляться фиолетовая иконка с домиком, внутри которого будет находиться тайник. Задача — замочить всех в этом доме, вскрыть сейф, найдя код неподалеку, забрать награду, а затем покинуть сектор. В основном внутри сейфа лежат либо деньги, либо сырье для
одного из ваших предприятий. Ну и мелочевка — это само собой заблокированные предметы одежды, в том числе новогодние, а также какой-то фургон с пулеметом, который будет кататься по карте. Как я понял, это что-то вроде мини-магазина, где можно будет купить редкие предметы, как пример эксклюзивные скины на какие-то пушки. Фух, вроде все, ничего не забыл, обновление на самом-то деле довольно масштабное. Rockstar просто решили максимально все растянуть, дабы игроки чаще заходили в игру и онлайн мультиплеера не сильно проседал. Очень долго работал над этим роликом, собирал всю информацию, много чего переводил. Короче, в качестве благодарности просто подпишитесь на канал, мне большего не надо, буду безумно вам благодарен. Все важные ссылки на мои соцсети вы найдете в описании, ну а я с вами не прощаюсь, ведь мы в интернете. Это значит, совсем скоро увидимся.